с вами Вишмейкер Тамара Кирилл. Сейчас мы находимся в центре нашего города, на улица Сумская, в перекресток с улицы Петровского. Здесь, как в любом, наверное, центре любого города, очень большое количество торговых центров, магазинов, бутиков. сегодня я хочу вам рассказать о трех магазинах, в которых я только что побывала. Это магазин «Статус», который находится Покажите, пожалуйста, который находятся в там будет плохо. А тут, наверное, Плохо, видно. магазин Даниэль, который находится справа. В этих магазинах представлены дизайнерские коллекции. То есть, это Изабель Маран, Лилия Пустовит, наш украинский дизайнер, Кензо, Булл Смит. В магазине статус представлена одежда как для мужчин, так и для женщин, но это в основном одежда для свободного времяпрепровождения, может быть, для каких-то торжественных случаев. И это да, одежда для женщин, которые готовы платить не деньги по нашим меркам, по меркам нашего города. За в принципе, нормальную одежду. В магазине Данит представлена одежда для женщин исключительно, это тоже одежда для свободного времяпровождения, для отдыха, для каких-то длительных, для... То есть это одежда не для устных работников. Ну и сзади от находится магазин «Наталья Болгар». Это украинская марка. Одежда отживается в городе Одесса. Этот магазин, эта марка завоевала достаточно большую любовь среди э, деловых женщин нашего города. Э, здесь представлена одежда для офиса, э, причем довольно неплохого качества, неплохих тканей и достаточно такая э, солидная, так скажем, статусная. И одежда для торжественных случаев, коктейльные платья и вечерние платья. Э, в принципе, выбирать, конечно, всегда покупателю, для моих клиентов все-таки меньше, наверное, скорее всего этот, он расположен не один, этого, не один в нашем городе есть еще на Пушкинской в караване. по-моему, по есть... есть я вас приглашаю пройти не один раз посмотреть, что ближе вам. И если необходимо, воспользоваться моей помощью. На сегодня все. Пока.